Так, первое, что нам нужно понять, это чистая труба или нет. Если труба... Распустили бы ее лучше, сев. Опять в тройне. Я сейчас ругаться начну снова. Нам нужно понять, что труба чистая либо не чистая. Понятно, что она относительно коньковой части, она низкая. Вот. И после того, как мы поймем, чистая труба или нет, следующий шаг будет уже на кровле на оголовке. Вот, потому что сам дымовой зонд, который на оголовке, он стоит достаточно низко. Нужно его убрать. Потом другие манипуляции, я буду все по ходу рассказывать. Непонятно.